Авраам поверил Господу, и Он вменил ему это в праведность. Другого пути получить оправдание от Бога не существует. Перестаньте стараться Ему понравиться. Мы должны прийти к концу всего, что мы можем делать, чтобы получить оправдание перед Богом. Нам не нужно ничего делать, кроме как верить. Оправдание мы получаем только по вере, благодаря Его милости или благодатью. Ибо благодатью вы спасены через веру или благодаря вере. И это не от вас, Божий дар, не от дел, чтобы никто не хвалился.